Когда мне охота чихнуть, чихать на все, мне кажется, что есть одно имя, которое часто вспоминаю. Когда чихаю, на все чихаю, думаю, а Ксюша дома? Есть. Однако 3 пути, не знаю, который выбрать. Первый называется гнилиния. Вторая называется гниль-иния. Третий называется гниль-иния. Скорее выберу гнилинию. То, что сперва. Примечая пункт 3. Гнилинию гниль-иния. Ведь у иния не бывает гнили, поэтому гни свою линию, гниль-иния.